and I'm feeling good. Часть со стороны замка буквально на 3 мм углублена. У нас закладная установлена от центра оси и до края проема 65 мм. Соответственно, чтобы тут не цепляло плиту, мы запиливаем под 45 градусов. У нас два слоя гипсокартона. Сейчас мы наглядно переустановим петлю буквально 2 см. От центра оси до края 85 мм. Good.